Прогревать помещение быстро для краткосрочных пребываний или всего лишь это второстепенный источник тепла, цель которого красивое горение огня в стильном современном корпусе? А может, вы проживаете на постоянной основе и ищете что-то долговечное, чтобы не заморачиваться уходом за камином? Но я думаю, вы сами поняли. Главное понять, какая задача стоит перед вами. А там вам легко смогут помочь наши специалисты с подбором печи и монтажом.